Всем привет! Вы смотрите видеоверсию сайта «Моя Москва онлайн». МЧС предупредила москвичей об усилении ветра до утра понедельника. В Москве до 10 утра понедельника 2 марта ожидается сильный ветер до 17 метров в секунду. Об этом сообщает пресс-служба ГУ МЧС России по столице. Водителям рекомендуют парковать автомобили вдали от шатких конструкций и рекламных щитов. Пешеходам рекомендуют обходить шаткие конструкции и рекламные щиты, не укрываясь под деревьями. На этом у меня пока все, а больше на сайте mymsk.online. До скорого!